баскетболом начал заниматься с шестого класса, мы с братом вместе. Мы, он тоже баскетбол ну, уже закончил карьеру. Но мы вместе начинали, мы близнецы. Николаев в Николаеве в шестом классе, получается, первый тренер Шнейдер, ну, это ну, довольно-таки известный тренер детский. Я да ему благодарен очень многим, потому что, в принципе, все вам спит, что умеют сейчас баскетболы Потому что, действительно, ну, умеет работать с детьми, и очень много ну, учит, но ну, хорошая у него школа. С шестого класса занимался надежде сразу, то есть там получается в одном зале с, профессиональными, с профессионалами, с профессиональной командой. То есть, можно было наблюдать за игроками, с мастерами и было к чему стремиться. То есть, интересно в этом плане было. Помню эти первую игру, как только пришел Надежда, надежду, этот зал забит. И как раз тогда Николаев играл с Одессы, чемпион чемпионом был Бипомода. Типа и Николаев выиграл, и что творил в зале. просто после этого невозможно было не влюбиться в эту игру и какие-то там не, не, не выставить какие-то себе цели. Чтобы, ну, тоже хотелось так, вот, чтобы в зал кричал, чтобы болели. Вот, эта вот сама атмосфера, это, конечно, это стоит того. Классно. Хорошо. Почему именно баскетбол? Почему ну, не волейбол? Ну, самые высокие занимались, получается, плаванием довольно-таки долго. Но это скорее было как для общего развития. То есть никаких там, там чтобы выиграть что-то, каких-то соревнований, ничего не было. Ну, просто так для себя. Это так сложилось, что на плавание уже как бы А тренер Атарий Сергеевич, он за нами... Ну, мы жили, получается, в одном районе. И вот он ходил за нами, долго. Наверное, не с первого класса, наверное. Чтобы я как-то так несерьезно к этому Потому что это все футбол, мальчишки все говорят, футбол, футбол. И это тоже так хотелось, футбол, футбол. Ну, потом все-таки мы в шестом классе пришли, и с первого тренировки Понял, получил большое удовольствие, понял, что это мое. Еще тренеру тоже был отдать он с нами до трещина занимался буквально с первого дня. То есть там было, допустим, дети тренировки недели, он еще отдельно приходил с нами двоими он, а, там, занимался вот, занимался отдельный день. То есть как бы, уже видел какие-то перспективы у нас. То есть вот это, конечно, спасибо ему большое пошло его вот так по накатанно да, получается тренер порекомендовал вас э, да. э, в основу да, да. Ну да там получается все вообще все все на виду все знают все садили вот тренера супер лиги вышли ну там была еще вторая команда в Николаеве мы играли в первую лигу и ну, четвертого Украины 10 класса мы дали за ВК Николаев она играла в первой лигу какой взрослый баскетбол уже потихоньку вот, все самые классы уже как бы ощущали. довольно ну, сильная команда была вот, первая лига, было много команд, интересно. 10-11 класс мы играли ну, в лиге, в принципе, неплохо. И в 11 классе мы есть, завоевали путевку в лучшую лигу. После окончания школы, с первого курса университета, уже мы играли в большие деньги и параллельно тренировались все Уже как бы школа была хорошая. Было мне очень было интересно. Среди Раевский, Чауса, Поля. Это неоценим, неоценимый, опыт с ними тренироваться. Просто находиться с ними вот там, даже в одной раздевалке, общаться. Это, это молодцы. Подорванные эти Это Много ребят. Ну, тенера, естественно. В общем. тяжело, конечно, не без этого, но это интересно. Отличная закалка получилась. Закалка еще там. Да. Хорошо, что после Николаева было? После Николаева так сложилось, что мы перешли с братом химики, у нас как-то заметили и пригласили туда. Ну, тоже было поначалу очень тяжело, потому что в Николаеве, как бы, мы уже скучали, ну, уже в Суперлиге, уже тренировались в Суперлиге, уже подключали, даже в а в Химике, получается, пришлось начинать все снова, то есть команды первой лиги. Попался. Ну, то есть пройти весь этот путь. Да, потому что, естественно, книги собрались со всей Украины, ребят, конкуренция выше. И, то есть надо было все доказывать сначала. То есть там какие-то там улыбые заслуги, никто ну, не брал. То есть конкуренция была большая, было две команды и выше линии. То есть у нас было 30 человек. На... Ну, даже разделили на две команды, то есть было народу очень много. Наказали, так вот постепенно я прошел путь. Вот, первый, выше, и попал в Да. А в химике это был какой год? В химике я, мы перешли туда в 2005 году. и вот, это был интересный контракт, вот, в прошлом году он закончился, вот, Провел один полноценный сезон в Суперлиге. Ну, получал недостаточно для В времени. Вот, сезоне Ушел в аренду. Вот. Пока Одесса был полгода и потом полгода в ГСП. Как бы там все нормально зарекомендовал и вернулся обратно в фильмик, но там не случилось, и я уже решил, лучше хотелось играть, а не сидеть на скамье. и что полгода в прошлом, в прошлом сезоне полгода отыграл в это для меня, считаю, пока лучше. Грифоны лучше, лучший лучшие, лучшие ну, по ну, и ну, по... по смысле. Вот я почувствовал, что ответственность за результат. Я получал много игрового времени, практики, что в таком возрасте самое не на какой тренировке ты не получишь столько опыта, столько знаний, как в игре. Поэтому хотелось реально играть. Будь мы как бы выиграли одну игру, но я считаю, для меня все равно это большой плюс, потому что когда ты чувствуешь ответственность, все так, на тебя надеется, ты, естественно, больше тренируешься, хочешь что-то доказать. И так больше мастерства приходит, чем когда ты сидишь в грандах и там подаешь полотенце, воду игрокам. Я так плюс еще такой момент, что играешь всегда с сильнейшими, с сильнейшими командами, да. и, и старта. мотивация, настрой. В прошлом году была меньше лига, Поэтому настрой на каждую игру, даже у того же Зухмаша, Будивельника, с грифонами, то есть любая игра, любая сечка могла повлиять на результат. И никто не расслаблялся с нами. И поэтому не было интересно поиграть 20-30 минут с Будивельником, а Зухмашем это много стоит. То есть, вот так в межсезонье был кривой Да, да в межсезонье был кривой я, так, не срослось, но все равно для меня это большой тут опыт. Плюс поработать с таким тренером, с такими ребятами, я сейчас за них очень болею. Мне нравится их, они сейчас стали с и показывают добротный баскетбол качественный. И, играет, и обыгрывает грандов, я очень рад. Там хорошие, все хорошие ребята, работают, молодцы получилось, как бы, все равно. Главное, да, у меня, как бы, девиз по жизни всегда идти в как бы, оставаться, ну, обстоятельства не складывались. Все равно двигаться вперед, работать, а там уже как Как попал в пульсар? В пульсар я попал, ну, как бы, еще... Михаил Львович звонил еще в сентябре, сразу после Суперового Рога, но я как-то ну, ждал вариантов продолжения Суперового Ну, по... Ждал, ждал. Толком но ну, конкретного ничего не было. И вот, уже после Нового года мы созвонились. И я... ну, были еще предложения высшей лиги, но я выбрал Пульсар, потому что здесь как бы команда с традициями. И вот как бы поставлены тренировки, поставлены тренировочный процесс, грамотные тренера. Духа тренировки и, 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 и в день ну, и условия хороших, потому что в высшей лиге редко всегда команда тренируется ну, даже не два раза в день, хотя бы каждый день. Потому что много команд вообще собирается два раза в неделю. И есть, то есть в таком пространстве никакого. Просто... Здесь команда с традициями, все-таки сколько лет играла в Суперлиге. То есть, у меня это было... Вот, это мы выбрали. Но в выборе своем ты до сих не, пор не, не разочаровался? Хороший коллектив, хороший тренера. То есть, ну, в принципе, есть возможность для работы, условия для работы все созданы. Но я даже поначалу, честно говоря, я настраивал себя на худшее, но в это я даже не, не ожидал, то есть, и Тренировки, и условия, это жилье, питание, в этом плане вообще. И, ну как бы нравится. Но ну, сам. И, сам город Ровно. Да. Ты немножко изучил ты. уже? Да, да. Я как бы раньше здесь бывал. Никаких проблем с этим. У меня сейчас Девушка живет уже, она уже привыкла вот, ко всему. То есть, она уже привыкла к переэкспериенсам на вот этот банк. Вот и нее уже никаких проблем. Симпатичный город, уютный, все близко, рядом. То есть, если, например, с Крем то там, там. тяжело очень, там экология, там, там город сам по себе огромный, по разделению. Здесь по поводу. Мне, мне нравится. Хорошо, тут части игры. Ты наверняка оставил перед собой какие-то задачи. Даже несмотря на то, что это высшая игра. Личное, игровые, персональное задание. Насколько удалось? Ну, как бы сразу поставлена было цель как быть лидером. то есть, как бы, человек, который мог как бы взять действовать на себя, тяжелый Потому что как раз были такие после Нового года ответственные, за подвозки. Потому что ну, была такая возможность, что мы, мы могли и не выйти. То есть были игры из Белой Церкви, из Винницы, которых решал наша судьба. Ну, то есть я, для меня было наоборот интересно быть лидером, показывать, что он ответственный за результат полного. Для меня это тоже опыт, потому что я в таких командах как бы ну, не, не, не всегда был лидером. То есть, одним из лидеров. Потому что полностью как бы результат зависит. Тренера поставили мне задачи, задачи цели. Я стараюсь все подобное. Психологически тебе подходит это от Ну, да, к... да. да нет, я как... Пока с Что больше всего любишь делать на площадке? Ты начал э, успешно бросать, так же и в Я как и для меня это, это вот, я раньше не и по не тренировался. Как бы, тренировался под большого, как бы не особо помню. Если брошу заехал, то это было раз в сезон. А вот, в Южном тренера, в особенно сербским, Шевкович был, Александр Жейна, тоже очень хорошие тренера, и многие благодарим они. Ну, По-новому открыли глаза на баскетбол, потому что там совсем другой менталитет, совсем другой. Сказали, у тебя хороший бросок, Использовал, потому что это вызывает как бы неудобство для соперника. Есть, центровой еще и хороший бросок, не может открывать дальнюю дистанцию. Я работал над ним, и ну, стало получаться. И сейчас как бы, использовал часто да. Растягивать защиту. Растягивать защиту, да. То есть центровые редко выходят. Более ну, от высшей где такие центровые, которые могли да, хорошо защищаться на, на, краю, ну, на периметре. То есть редко вот я этим пользуюсь и... тоже да, стараюсь Сейчас у нас э, будет второй этап, когда предстоит играть с командами э, Востока, ну, так скажем, Восточной конференции, Восточной группы. Да. Э, что, что тебе известно об этих соперниках? Ну, команды хорошие, особенно выделили э, политех Динамо, потому что это команда политика, но команда с традициями. У них очень сильная дисциплина. То есть они вот, все друг за друга, они молодые такие. И хорошая школа. Дисциплина идет. Класс. Харьковский политех. Да, харьков Да, А Динамо, Динамо тоже собрала игроков. В Суперлиге многие играют. Это тоже школа сильная, много игроков было в Суперлиге. И в Москве местные воспитанники. Показывают неплохой баскетбол. Опытная команда. Ну, также Кремень тоже, они уже сколько лет играют в лиге. выиграли в Ощелиге, тоже очень опытная команда, хорошая. Но это интересно, мне, например, интересно с такими командами играть, чем с тем же Тернополем, с Трибой, которые дня не азарты, никакого. И для себя, для прогресса лучше играть с такими соперниками. Ну, У нас шансы хорошие, со всеми будем играть. то есть Только победа. Мы, если мы играем, можем. показываем то, что от нас требует тренер. И не совершаем ошибок, мы можем играть со всеми. Последняя игра с Чинкасами это показала. Последняя именно. Что случилось предпоследней, кстати? Последняя я не знаю. Может, как-то так. Только двух ошибок. Лучше уже стараясь такие то забывать. Но, да, ну, может быть и правильно. Все на них останавливаться, потому что надо идти ну, Нынешняя турнирная ситуация в той восьмерке, в которой мы оказались, обязывает бить только... без промахов. Да, потом выигрывать. Да. Хорошо, удачи тебе. Да, спасибо.